чтобы поменять масло в культиваторе, для начала я снимаю ножку, на котором держится вот это вот колесо. Вкручиваем болт. Подставляем емкость для масла отработанного и откручиваем болт слива масла. Такое вот масло у нас уже черное. Наклоняем наш культиватор для того, чтобы слить остатки масла. Закручиваем болт слива. Такое вот у нас масло. И откручиваем заливочное отверстие для масла. Берем масло и заливаем.